Без рук, без ног родился человечек, комочек красной глины на руках. В слезах родителей утешать их нечем, понятно же, надеждам полный крах. Пошли в начале толки, пересуды, кто согрешил, несчастный ли уродец, или родители, чей грех потомство губит. Под взглядами соседей ходят, сгорбясь, если у тюленя ласты вместо рук, в своей среде им будет мало равных. Без ног любая тварь — готовый труп, когда зверье охотник в ноги ранит. А здесь владыка твари обезножил, вернее сказать, обрубок недомерка. Трагедию свою он осознает позже. Не дай, не приведи Господь настолько скверно. Но если мать с отцом плывут в неверье, просчетов их природа не прощает. Под опыты сдают, невелика потеря, особенно когда отец большой начальник. Но зародись калека у юных христиан, лелеется в заботе, ласки от внимания, приспособления разные, чтоб жизнь сверстать, и перелом к рассвету у малышей настанет. Окончит школу, заведет друзей, и слово Божие изучит досконально, найдет и выходы в своей судьбе поздней, душой возвысится в подобие дивной пальмы. Слепец рождается, к тому же глухонемой, однако и таких жизнь приспособит к жизни. Всю жизнь во мраке, летом и зимой, легко ли стать спокойным, не капризным? Для славы Божией достанут недостатки в прерывистом дыхании вздох молитвы. При благодарности и горе станет сладкой, при славословии Творца с крестом мы слитны. 12 июля 2009 года.